Стой, сейчас я расскажу тебе кое-что, что может спасти твою жизнь. А ты пока подпишись, поехали. Никогда не оборачивайся, если услышишь этот свист. Эль Сильбан. Свистун. Огромный скелет в шляпе с мешком костей за спиной. Если ты слышишь свист близко, ты в безопасности. Но если свист кажется далеким, он стоит прямо за твоей спиной. Он вытряхнет твои кости в свой мешок. Тебя может спасти только лай собаки или звук чистки серебра. Если рядом нет пса, имитируй лай изо всех сил. Он ненавидит собак больше всего на свете. А ты слышишь свист прямо сейчас? Прислушайся и пиши в комменты.